Вообще, лучше что такое логистика? Логистика – это доставка продукта в какую-либо точку. Так вот, что происходит в других компаниях, которые продвигают на рынок какой-либо продукт? Таможня, сертификаты, большой объемный вес, необходимость местных складов, невозможность работать в неоткрытых странах. С этими проблемами, увы, я сталкивался несколько раз. Я уже 20 лет занимаюсь сетевым маркетингом, и я знаю, что такое продвинуть на рынок какой-либо продукт, на неоткрытый рынок. Что происходит в компании G-Express? Обыкновенный конверт. Этот конверт, кстати, необыкновенный. Первый конверт, который пересек границу Российской Федерации. Они были вот такого цвета, с марками, а сейчас они выглядят вот таким вот образом, белые конверты. Но раньше бы они выглядели вот так. Вес конверта 55 граммов. Обыкновенный конверт по обыкновенной почте, в обыкновенный почтовый ящик, но в любую точку земного шара. Доставка до вашего почтового ящика. Как товар для личного пользования не нуждается в сертификации, потому что он внесен в реестр FDA, а вы заказываете его для себя. Поэтому в любой точке человек может для себя заказать любой продукт, потому что в интернет-магазин выложить не сертифицированный продукт невозможно. Итак, дорогие друзья, ваш бизнес может быть в любой точке земного шара. Ваш бизнес. Вы вообще можете посоветовать человеку, как начинается бизнес. Вы просто посоветовали своему другу, подруге, родственнику попробовать. Я попробовал, мне понравилось, попробуй ты. Что он может делать? Он может заказать два конверта. 36 пластин, 4 доллара 50 центов он заплатит за, 15, за 36 пластин, 162 доллара в эту сумму входит доставка 5 долларов за один конверт, здесь два конверта. В любую точку цепного шара стоимость доставки 5 долларов не меняется. А также сюда входит 12 долларов оплата за годовое обслуживание бэк-офиса. То есть бэк-офис это необходимость вам для ведения бизнеса. Ну конечно хотите ведите бизнес, хотите не ведите. Это ваше Право, но оно у вас есть. Вам начисляются также 100 очков. Это как бы внутренние деньги компании. На эти очки начисляются проценты для оплаты вознаграждения за сотрудничество с, с компанией RG Express. Следующая возможность. 10 пакетов, 20 пакетов, 30 пакетов. Чем выгодно 10, 20, 30? Обратите внимание на, на экран, на цифры. В первом случае одна пластина стоит 4 доллара 50 центов. Во втором. В среднем 3 доллара 50 центов на целый доллар. И если посчитать 2 пакета, 162 81 доллар пакет, а 10 пакета 531 доллар, означает 53 доллара на целых 30 долларов. Подумайте, это выгодно. Вот в моей семье расходуется в месяц от 5 до 6, 5-6 пакетов. Постоянно, потому что я каждый день клею новую пластину для того, чтобы чувствовать себя лучше. Вы спросите, наверное, есть привыкание к этим, потому что не смогу пользоваться уже жить без пластин правильно, а в какой квартире вы живете? какие вещи вы носите, хорошие или плохие. К хорошим вещам человек привыкает очень быстро. Так я вам скажу один секрет, для того, чтобы у вас была хорошая квартира, хорошие вещи, вам нужно к ним привыкнуть. И тогда вы научитесь зарабатывать деньги. Но об этом на школе я непременно вам когда-нибудь расскажу. А еще один момент. Два пакета идут к вам, почтовый ящик, а 10, 20 и 30 – идут непосредственно в вашу квартиру курьером звонок в дверь вам вручает посылку распишитесь пожалуйста а также в этом случае очки 300 650 и 1000 и еще один подарок от компании если вы входите в бизнес на 10 20 30 пакетов вам досрочно присваивается ранг 2 звезды что это он сказал спросите вы все очень просто ранг 3 звезды Вернее, две звезды, две звезды на три месяца. Говорился, извините. Что это такое, я скажу несколько позже, но ну, поверьте мне, это очень хорошо. Итак. Подробнее. Построение бизнеса. У вас есть дерево подписания и дерево размещения. Гибридный план состоит из двух частей. Классики дерево подписания и бинара дерево а, размещения. Вы не ограничены в количестве лично приглашенных людей, но ваша структура всегда остается двуногой. Как сложно спросить, почему дерево подписания, дерево размещения, ну, сделать как-то проще. Можно, конечно, но это будет менее доходно. Бинарный план позволяет быстро построить большую структуру. Самые большие заработки в бинарных планах, самое быстрое построение структуры в бинарных планах, но, к сожалению, бинарные планы нестабильны. Компании, работающие только по ним, быстро уходят с рынка. Поэтому и введем гибридный план. Одна выплата по бинару, три выплаты по классике. И Одна выплата за достижение вами успеха. Компания платит премию за ваш успех. Пять видов заработка в проекте компании FG Express. Подписание новых людей быстрый старт, создание личной группы, групповой бонус, командная работа, вашей организации построение двух, но командный бонус, подготовка лидеров из личной группы, работа с ними бонус соответствия, персональное развитие, бонус, достижения рангов. Теперь по порядку: быстрый старт. Ваш быстрый заработок еженедельно выплачивается этот бонус. Вы получаете 25% от первых заказах ваших лично приглашенных партнеров в течение четырех недель. Пригласили, допустим, Петю, это ваш лично приглашенный партнер, сделал вам заказ в первой неделе, получили с этого заказа 25%. В следующей неделе 25%, в третьей неделе 25%, в четвертой 25%, в пятый уже бонус этот не выплачивается, выплачиваются другие виды бонуса с товарооборота вашей структуры. Например, в первую неделю вы пригласили одного человека на 2 пакета 100 очков, второго на 10 пакетов 300, 3 на 20 пакетов 650, 4 на 30 пакетов 1000 очков. В сумме вы заработаете 25% от, этой, от этого количества очков, 512 долларов, 50 центов. И эти деньги у вас оказываются на вашем аккаунте, в вашем бэк-офисе. Вы можете либо с этих денег заплатить за активность на следующие 4 недели. Либо перевести их на пластиковую карточку. Кстати, пластиковая карточка высылается вам компанией Forever Green в течение 25 календарных дней по вашему э, желанию. А также вам открывается счет в американском банке. Choice. Получение комиссионных. Для того, чтобы получать любые виды заработка комиссионных, вам необходимо быть активным. Что такое активность? Активность означает то, что каждые 4 недели вы покупаете два пакета пластин-тарсы. Если, конечно, хотите быть здоровым и энергичным, а также получать комиссионные, это ваше право. Хотите делать не хотите, не делайте. Для того, чтобы не прозевать активность, компании, сделать очень удобную штуку. Вы можете встать на программу автопокупки. Для этого вы привязываете вашу пластиковую карточку в вашем бэк-офисе. В определенный день определенная сумма снимается с вашей пластиковой карточки и вам автоматически высылается два пакета пластик. паусты и тогда вы точно не прозеваете ваш заработок. Второй бонус, командный бонус, выплачивается также еженедельно за товарооборот в вашей меньше, не Помните, у вас есть дерево подписания, где по классике один под другим, допустим, 10-20 человек лично приглашенных а, а, распределяется в вашей структуре. И Дерево размещения, это две ноги, бинарный план. Так вот, с товарооборота меньше ноги вам двенадцать 12%. Например, в левой ноге у вас меньше 10 тысяч, в правой больше 15 тысяч. 12% с меньшей, 1200 долларов оказывается на вашем аккаунте. Но для того, чтобы они действительно оказались, нужно выполнить три условия. Первое быть активным, то есть два пакета пластин PowerStreams в этой... В эту неделю вы должны быть активны. Второе условие. В вашей меньшей ноге должно быть минимум 500 очков. И третье условие. В левой и в правой ноге у вас должно быть по одному активному партнеру. Только в этом случае вам выплатится 12% с товарооборота вашей меньшей ноги. Что же происходит с товарооборотом большей ноги? От 15 отнимается 10, и следующая неделя начинается с 5000 очков. То есть Очки не сгорают, они не обрезаются, есть такое еще выражение. А следующий переходит на следующую неделю. Ну, немножко вас огорчу а, по выплатам этого бонуса, есть ограничения. Компания не может выплатить вам более 20 тысяч долларов за неделю. Я всем желаю упереться в этом ограничения. Следующий бонус, бонус соответствия. Это процент уже заработка ваших партнеров по командному бонусу. Лично приглашенных второго поколения, третьего и четвертого. По классической схеме. Неважно, где они у вас в левой, в меньшей ноге расположены. По классической схеме. И проценты весьма высокие. Проценты с заработка именно по командному бонусу. С первого поколения лично приглашенных до 50, со второго до 25, с третьего до 15, с четвертого до 10 процентов. Почему я говорю до 15, до 10? Все очень просто. Все зависит от вашего ранга, от вашего успеха. Например... Заработал в первой линии лично приглашенный ваш партнер 1000 долларов. Компания выплачивает ему 1000 долларов и 50% вам. 500 долларов. За работу с этим человеком. Бонус соответствия. Что же такое ранг? Ранг – это товарооборот в вашей меньшей ноге за неделю. 500 очков – одна звезда, 3000 очков – две звезды, 6000 – три, 15 тысяч 4, 30 тысяч 5, 50 тысяч 6, 157. Конец со звезде, большая вот такая звезда, 250 тысяч очков. И в зависимости от того, на каком ранге вы находитесь в эту неделю, какой у вас товарооборот и меньше ноги, вам и выплачивается 50 20, совокупность 50-25, 15-10%. Помните, я вам говорил про ранг 2 звезды. Так вот, когда вы э, входите в компанию... 10, 20 или 30 пакетов вам досрочно присваивается этот рамп 2 звезды на 3 месяца. И вы уже сразу имеете право на 25% заработка ваших партнеров по командному бонусу с первого поколения, с лично приглашенных. Следующий бонус компания GXPress это бонус достижения ранга. Бонус успеха. Это разовое премия вам за достижение ранга. Достигли ранга 3 звезды 500 очков. 500 долларов. Достигли ранга 4 звезды 1000 долларов. 5 звезд 2000 долларов. 6 звезд 5000 долларов. 7 звезд 10 тысяч долларов. Созвездие большая звезда 25 тысяч долларов извините, компания платит вам за ваш успех. Следующий бонус, групповой бонус. Ну, я скажу, это премия. Премия вам за по итогам работы за 4 недели. Выплачивается каждые 4 недели. Да, кстати, я не сказал, бонус соответствия выплачивается тоже вам каждую неделю. Так вот, групповой бонус выплачивается каждые 4 недели. Каждые 4 недели у меня с февраля месяца по сегодняшний день по итогам работы за 4 недели появляется на моем аккаунте 200 долларов. Потому что каждые 4 недели у меня 4 активных партнера лично приглашенных. Не каждый раз я приглашаю по 4, а 4 лично приглашенные активные. И товарооборот первой и второй линии по классической схеме составляет 1000 очков или более. Ну, вот на этой схеме показано, как сделать этот групповой бонус, подписать за 4 недели 10 человек, и чтобы они всегда были у вас активны в последующие 4 недели, и либо э, подписать первые 4 человека, а потом каждый из них подписывает каждый раз, чтобы они были активны. Эти ваши партнеры товарооборот у вас всегда был э, за 4 недели более тысячи очков. Еще раз пройдемся по главным пунктам, о чем мы сегодня с вами говорили. Получение комиссионных вам необходимо покупать два пакета пластин Power Trips и на это потратить 130 долларов. Помните, да, 162 доллара в первый раз, а потом ваша активность уже 130 долларов. И вам начисляется 100 очков, вы получаете 30 пластин. На один день в месяц. Построение структуры у вас есть дерево подписания, дерево размещения, гибридный план состоит из двух частей, классики, дерево подписание бинара, дерево размещение Пять видов заработка, быстрый старт, групповой бонус, командный бонус, бонус соответствия, бонус достижения ранга. Сосредоточьтесь на первых двух Сосредоточьтесь именно на быстром старте и групповом бонусе. А все остальное, поверьте мне, ну, они, конечно, не появится само собой, но попробуйте, вам понравится. FG Express улучшает самочувствие вашего кошелька, вашего здоровья. А FG Express меняет мир вокруг вас. Дорогие друзья, на сегодня я закончил. apresentar sua campanha de express.